Так, всем доброго дня. Закончили очередное замовлення и есть у нас один вільний ножичек. Так, сразу номер для замовлення 098 433 1853. Есть такой ножичек, он идет с ножнами. Чем сделал, проверял, и пришло, пришло материала. Материал пришел на руки, тут накладки, будет, будем встать... На кухонные ножи, на кухонные, ну и на такие, больше, такие фултанги. Вот, сделал, подцепил такой темлячок на его под руку. С такими ножнами он идет. Цена его 4500 будет, 4500, сталь тута, сталь D2, сидит плотно. Ребят, да, кто там сказал, там другой раз пишут, говорят, блядь, нож типа сильно плотно сидит, погано вытягивать. Плотно сидит, потому что кожа у нас потом ну, со временем расходится и становится свободнее. Если чересчур плотно, поначалу первый разы так чуть-чуть типа прокручиваешь и он, он вытягивается. Ну, он выходит нормально. Просто если сделать дуже свободно, то потом, ну я же говорю, потом разнашивается и он сильно свободно становится. Такой ножичек фултанг, Сталь D2. c материал рукоятки. Интересная штука, такая какая-то синтетика, типа пластик, не пластик, непонятно. Типа ибонито что-то, ну с прожилками. С прожилками такие серия прожилки, интересная Такое вот, типа, как, короче, по кругу так, типа как дерево. Ну, интересное, короче. Сталь Д2, твердость 61 единица. Фулл танк, 4 миллиметра. Тут А4, сюда на рукоять сужение идет на стяжках. На стяжках, сказал, такая темлячок. Да, по размерам, что касается размеров, должна клинка 115 однокладок до да, кончика 115 ширина вот туда даже в самом широком в самом широком клинок тут 32 где-то 32 и руки я 100 по накладкам ну 124 123 длиной такие такие ножичек Вильный 4500 500 с ножными кому интересно, такие будут да, тут ножи не все, ножи не все, так как в последнее время люди просят, чтобы интернет не выставлял. Ну, в их заказы, вперед я делал 3-4 ножа, просили, чтобы не выставлял. И сейчас вот людина попросила, Пробили 4 ножа, попросив не виставлять Ну кажу, без проблем. Там їхні, їхні особисті логотипи Ну, такі, короче, попросили не виставлять Так що ножи не все. Такие ціна 1800. Це під замовлення. 1800 довжина тут 100 105 Ну, даже даже 180 так. 108 ширина. 20 толщина 2 мм, руки вес 110 такие. Нержавейка 50Х 14МФ, ТЦО с криву на 59-60 одиниц, термичка гаврика. Такие ножичек потом. Потом такие, такие ножи мы делаем. Это бюджетный, ну он самый простой рабочий нож. Можно сказать по цене, по цене клинка. Цена клинка, все остальное так, подарок, как бы, особо. С Х12МФ 1200, с 95-ки 1300. руки я. Чехол обычный, це чехол я под их, По заказываю, мне люди робе. чтобы им не заморачиваться. Звичайно, обычный руківье, простой рабочий нож. Просто рабочий нож, все. Ничего тут такого нету. Посажено на чипки, на клей. На клей, ну, рукоять ничего не делается. Рукоять делаем в двух экземплярах, то, то дуб и ясень. На том. Нацом ясен. Сталь туда 95х18 тем. Должина 125. Клинка, рукоять такой 125. Ширина 23-24. Такие. Ну, он рабочий вполне. Сейчас, где-то газета была. Вон вполне рабочий. Рабочий нож. Рабочий нож. Потому что они все заточены, Все режут. Люди работают именно. Ну... Все ножи, ребят, все ножи у меня заточены. Только кто то, то, там тот. Все режут, все заточены. Такие ножичек. Я сказал, с 12200, с 95 -ки. 1300, не надо писать, ну, я вам честно говорю, там другой раз заказывают такие нож, а потом давай начинают там тулить, а давай, может, туда больстер поставим, а давай рукоятку чуть-чуть изменим, нет. Я могу изменить, но все меняется по цене. То уже цена будет совсем другая. Вот, вот в таком исполнении все, вон так и есть. Это такая именно модель. Все. Если начинаем что-то менять, то, то колоссально меняется цена. Ставим больстер, цена колоссальная сразу меняется. То, то. Это совсем другая работа. Ну, короче, как бы так. Так что так, так, этот такой ножичек, тут Элмакс, цена 5500 его, Такими ножнами, с двойным подвесом. С двойным подвесом. Цена Elmax. Больстер. Ой, цена Elmax. Уже заболел. Сталь Elmax. Термичка Гаврика. 62,5. У Деницы твердость. Больстер. Нержавейка. Проставка тут. Короче, не знаю. Какая-то синтетика. И морёный дуб. Руки в я дуб такой ножичек по размерам по размерам должина 120 вообще мы такие делаем такая модель делается 115 ну, человек попросил типа 120 Кажу. хорошо и ширина 24 24 толщина 3 толщина 3 такой такой рабочий ножичек цена 5500 500, 5 500 такой шкурник шкурник из элмакса с такими ножными из элмакса ножны на застежке с двойным подвесом Больстер латунь, проставка микарта на руки в стабилизованный кап. Стабилизованный кап по размерам 110, ширина длина 110, ширина 33, толщина 3. Руки в да, руки в 100. 120, по-моему, еще не помиляюсь. Да, тут а даже трохи больше. 123. Анатомично, анатомично руки, я, я не знаю, видно, не видно, такие у нас. Интересные. Такие шкурничек. Шкурничок. Цена його 5500. Ну, скорее всего, він будет подниматься. Трохи буде подниматься в цене. Да, буду поднимать. Наверное, не знаю кто может скажем дорого. Но реально буду поднимать. Потому что все матеріали поднимаются. Не набагато, ну, на Ну Ну я думаю на пару. На пару сотен на ноже буду підіймати Потому что цена поднимается. Неизвестно что будет дальше. Потому что заказы уже хочет закази заказы 6-7 месяцев. Ну, вже я вже людям кажу 7 месяцев. Замовлень дуже багато. 7 месяцев очікувати Так что якось так. Всім дякую. Всем гарного дня, вечера, ранку. Номер для замовлення ще раз 0,98 433 1853. Старайтесь, друзі писати Уже, если хто там там. ну, люди, те, что в возрасте, там, кажут, мне я не могу писать, вы не звонят. Кто может писать, старайтесь писать, потому что отвечать, отвечать тяжело на звонки. Сейчас со светом стараюсь работать и трубку в основном не беру. Цивильный, кому цикаво, пишем. Всем пока, всем до